сейчас есть способы, как голосовать. Слышите, с оккупированной территории могут да, голосовать. Да, а, да, да, представляете? А, да. А, да. А, Люди а, по телефону боятся говорить Мариуполь, он объявили, что всех предателями опредали. Это Мариуполь. было взять... мало уже, нас вообще уже полностью. и Россия и нас на слила. po se nuk ka vërtetë ndonjë gjë

нет, тут поехали простые солнышки. Они переменили. Правильно,

Да, да смотрите, мы не мы собираемся, а командир Даш. командиры, знаете, какой у меня, кто у меня командир? Вы знаете, на ]見て. меня. Вы меня утром показывали харьков. по телевидению. Смотрите, слушали. Слушали. Просто за за и с не и я не и с другими, Я не подчиняюсь никому. с я подчиняюсь своей роли.

Зачем да, о, о, же, мечташь, пришли сюда? Маленький даже колоссов. Сюда, там... сюда, люблю, я вас Потому что мы придем к власти, мы его вернем. Послушайте, я еще не сказал. Сюда, сюда, а вернем. Кого? Да, Давай, мы его вернем. Свете, я. Это Родина. Мы Давайте Теперь послушайте меня внимательно. Женщина, Женщина послушайте а меня. Что, что? Что

так, а, О, так, какие почему? Он нормальный мужик. Да, ну, а а, а ребята, а я, хочу, хочу стали, я, а я уже хотела. Я уже хотела. Я уже хотела. Нет, Нет, ребята, нет. Вы воюете Люди, послушайте хотела. Я уже хотела если бы никто не воевал, каналу, мы бы уже были укропами. У нас бы ездила по эта полиция вонючая, киевская хунта. И мы будем стоять до последнего, вы послушайте вы меня. Придут. Ничего у нас не собирается. Вот так, это все а ложь. Я не знаю, что это

Это и люди за что все. гибнут. Я прочитала там с одним человеком, это там, у меня в грудях в интернете, он заседает в этом вот их парламенте депутат. И он написал, что когда перед ними соглашение, что в МИПе, наш парламент проголосовал против. Потом зашел Конан с автовальщиком и всем рассказал, что надо проголосовать за. И только четыре -то человека проголосовали голосов, голосов, Все это сказали. А мы не пойдем никто голосовать. Не а голосовать. Нам не нужно за Откуда

<свят> давайте, давайте пойдем пойдемте, вместе. Давайте живем, а мы на, мы на, все Давайте не а в... а в... а а а а недовольны! Или а мы не хотим! Если в наш мир, он их А для чего? для чего вот эти пакеты Он для этого и раздает А вы посмотрите, все разбомбили везде! Нет, там все стоят. Все стоит. Ничего не трогает. Это наш родной. Мы никому ее не отдадим. Никогда. А знаешь, что помнишь, Николаевич, как говорят на нас, бандеры. Маскали, бендеровцы, знаешь что? Почему? Знаешь почему? Я тебе могу сказать почему? Нет, бендеровцы. Почему нас называют москаля? Вот эти фашисты. Нет, мы Я понял, дядь. Все будет хорошо, что Люди. Да. Люди, вообще меня не понимают. Мы не хотим, чтобы вы воевали, теряли руки, ноги, а после вас пришли сюда главарство. Вот эти вот махмеды. махметы. Мы этого не хотим, понимаете? Если вы воюете, если вы воюете, мы хотим, чтобы вы были достойны вас, чтобы вы были достойны. Но не было дефолимаха. Мы не хотим жить с ними. Не хотим заниматься. правильно. Так, если на рынке, если на базар, тушенки,

Кто вы такие? Кто такие эти депутаты? Откуда они понабирали? Да, так, вы